Теремок ТВ представляет. Раскраска. Сельскохозяйственная техника. Сеялка. Желтый. Серый. Черный, коричневый, голубой. Для того, чтобы вырастить пшеницу, сначала нужно посеять пшеничные зерна в землю. Это делает специальная сеялка. Поливалка. Синий. Темно-серый. Красный. Зеленый. Коричневый. Голубой. Для того, чтобы посеянные зерна взошли и в засуху пшеница не завяла, ее нужно поливать. Для этого есть поливальная установка. Смотри! Комбайн. Голубой. Зеленый. Серый. Оливковый. Черный. Желтый. Выросшую на поле пшеницу нужно собрать. Это делает специальная машина – комбайн.